Все, в общем, в основном японское бородоскопство устроено на, на одних и тех же принципах. Будь то техника меча, палки, будь то карате или техника джиу-джитсу. В общем-то, очень многие движения идентичны. И точно, как вы делаете в боевой прием или бросок, точно так же, на самом деле, выполняется и удар. Никакой разницы нет. Одинаковое движение бедрами, одинаковое движение газом, одинаковое движение тела. Мы с вами в начале занятия первую тренировку провели для того, чтобы почувствовать, как в технике захватов использовать весь тело. давайте посмотрим, как это делается с ударами. И вообще, что может быть с ударами. В нашей организации в -Край, мы э, практикуем разные стили. Мы не делаем только одно направление, там старый Бушкаджу, мы делаем традиционные стили Йошинри, мы делаем еще другие традиционные стили, или -э еще разные направления. В том числе мы занимаемся кинавским карадем. Для нас это не основное э, направление, но нам интересно, поэтому мы едем в Японию, занимаемся уместровом разных, нам это интересно, и мы считаем, что это расширяет наш трудон. В любом случае, чем больше мы узнаем, чем больше мы пробуем, тем для нас это как бы жизнь. Тем более что некоторые стили, которые практикуются на океане, они очень близки джиу джитсу Потому что там тоже есть -то свои версии, и очень много пересечений было океанаских направлений с японцами, 19 -е, 18 -е. Вот. И вот мы сейчас можем рассмотреть некоторую технику океанских направлений и потом объединить, посмотреть, как вот она э, сочетается с японскими стилями. Э, первое, что касается выполнения приемов, что касается принципов. Я говорил, что для того, чтобы выполнить прием, нужно уметь прикладывать весь вес, вес тела, желательно против слабой а части тела противника. Если мы выполняем бросок, то мы выводим человека из равновесия, он мы выполняем движение. Если мы выполняем боевой прием, пример. Пример. Категория. Да, вот да. Мы весь вес своего тела прикладываем абсолютно, я могу ее так, абсолютно таким же движением выполняется удар кулаком. Нет никакой разницы, делаю я удар кулаком или выполняю болевой прием. Точно так же нет никакой разницы, выполняю я болевой прием на руку, на кисть, или выполняю я удар локтем. Это абсолютно такое же движение. Нет, я могу делать движение удар локтем, а могу сделать болевой прием на кисть. Очень много говорят, а может быть это вот такой болевой прием на кисть. То есть все равно это одно и то же движение локтем. То есть я могу его расшифровать, и использовать еще много разных методов. Могу делать болевой, могу делать удар, очень-очень много. И движение тела похожее. Давайте мы начнем с базовых ударов, которые используются в карате, и посмотрим, как они потом трансформируются. Становитесь в леды. Я прерываюсь.